Закончил очередной мангальный комплекс. Работа в Крыловском. Идет у нас печка-казан. Плита 60 на 60, дверцы Везувий. Печка-казан также можно использовать как тандыр. Здесь у нас щебель стоит, закрывается, открывается труба. Дверцы Везувий. Здесь у нас, чтобы для удобства заказчика залу снимать. Глубина печки казана или как тандыр 60 сантиметров. Здесь у нас идет топка мангала 107 сантиметров. Дно мангала собрано елочкой. Как всегда, две высоты 11 сантиметров, 18 сантиметров. Сейчас лампочки покажу. Вот они по бокам. Мангал по технологии камина с двойным зубом. Здесь шнуром красиво вот так закрыли каолиновую вату. А это у нас щебель. Щебель внутри. Вот так закрывается. Открывается. Сейчас общий вид мангала. Сейчас будем испытывать мангал на тягу.